Сәлем, Динар. Сәлем, Ильяс. Кімдір хені тренерді, кімдір хені Умарты, өдіңдің исімің Динар. Хеңе несік маражаға түрге бола? Чемпион. Танышырға шатмын бек хенің мән қалдарың несік? Шүкір, яқшы. Хенің залаңа келуіме бек шатпен матур зал. Несік хен залды асырға болдың яңынан? Мен етлейм хенің Бульвар Ибрагимова Тархандың бірінші залыны. Жол туралы елеп кеткен. Біздің ол бірінші зал түгілін, ол бешенсі, может, алтыншы зал емелер. Именно Тархан есімінен асылған зал. Біз көп үйренік. Ибрагимованы немеге яптым, сөңке ауыр вақыттар болды. Пандемия? Пандемия түгілін, да пандемия алдынан ол өзімдің ғайләлі была утрата, поэтому пришлось в связи с этим чуть-чуть зал прикрыть. И в это время я как раз параллельно работал в лиге. Я ребят предупредил и сказал: ребята, говорю, вот пока зал закрываю в связи с тем-то, кто желает, можете со мной тренироваться в лиге. И вот затем мы ушли в лигу, затем пандемию, затем пандемия закончилась, мы восстановились, и вот теперь мы в новом зале. Уже был залға несе? Екі адына? Бір ай, тірәхелер, Кімдер ярдамдашты бұл залды эшләргә? Кімге рахмәтіңді білдірдің? Рахмәтімді айтып кеткім келе, мұнда біз боксу менен бірге астық. Бұл залды рахмәтімді айтып кеткім келе. Абдрахманов Данияр Мавлиярович, ректор боксу, һәм оның ярдамсыһы Валитов Тимур Венерович. Һәм әлбәттә үземнең егетләремә, чөнки беренче көндән үзебезнең кулды бузман, бөтә бергәләп шуны эшләмәк. Һәм шуңа вот зур рахмәт үземнең егетләремә. Үзеңнең тарихыңдан башлап киткәндә, Динар, ничек спорт менән шөгыльләнә башландың? Кайда башландың? Һинең беренче тренерың кем? Не было выбора, отец. Атайың. Бәләкәйдә юктар алдынан хәтерләгез, мен сәгать 9-да спокойной ночи малыши була торган. Мин отжиматься итеп, пресс качать итеп, шпагатка утырмагам, карамый торган. Ничә яшьтә? 5 яшьтән. 5 яшьтә? Атай башланы шул процедураны. Адак уже привил, уже вначале было под контролем, заставлял, потом уже года 2-3 уже даже пошло так само по себе. Затем уже в школе пошел в легкую атлетику, потом футбол, потом где-то куреш, где-то этот, и вот так вот. Уже гуман смешанный грэплинг? Я начал после 20 лет, единоборствами, да. 20 яшьтән һуң башлау, это һуң түгелме? Хун, если ты ничем не занимался. То есть я думаю так. Основной вид у меня был футбол, я вот с самого младшего этого, но параллельно всегда было какое-нибудь единоборство. Но по большей части это был куреш. И поэтому мне было легко адаптироваться в плане вот, физическом, в плане функциональном. Если ты, конечно, до 20 лежал на диване, я думаю, ты придешь и поломаешься сразу. Ну да. Инстаграмда көргәйм, вроде еще баскетболда неплохо играешь. Да, это уже так самоучка или? Баскетбол нет, я со школы играл в баскет. Играл за школу, играл за район, там вот так вот. Ну учалынан, получается? Учалынан, Ром Қаратабын. Қаратабын. Мен табындырым тоже. Мен қайдан? Мен Қырматқалы районынан, получается. Нейдің? Рәзифтің? Юмран табын. Юмран табын. Учалының өзінен ме, қалағынан или? Ауыл, Мансур ауылы. Ирандық итәгіндегі ауыл. Ауыл дұрым? Жоқ, дұр түгіл. Сен қайда оқыны? Мен оқыным бірінші гимназияға һәм оқып өттім экономический лицей. Бірінші гимназия бірге? Қазіргі уақытта ол инженерный лицей деп аталады. Спорт карьерың турасында әйткәндә, тагыла ярыштарға бараһыңмы, яки һин тамамланыңмы үзеңнең сыгыштарыңда? Сыгыштар әлбәттә алда дип уйлыйм. Әле тамамларга пландар юк. Һиңа ничә яшь? 30 тулды быел. 30 яшькә күренмәйһең яшьлегеңнән. Какой-то секрет есть? Тренировки. Тренировки. Нетмәйеңме? Не вегетарианец? Нет. Һин чемпион Европы по грэплингу. Һөйләп кит әле, нисек ул титулды яуландың, кайда ул булды? Мен бұл титулды 3-нче тапкырдан яулап алдым. 3-нче? Беренче тапкыр 2-нче урын алдым, 2-нче тапкыр тагы 2-нче урын, 3-нче тапкырдан 3-нче урын. 3-нче тем 1-нче урын булды.
Ул өтті Амстердамда, екінші жылда. Өсі елем Амстердам. Yok, біріншісі Франция, Амьен, екіншісі Германия, Лимбург, и вот Нидерланды, Амстердам. Айымна шул ярыштарға барғанда нехин нисек үдіңдің ақсаман бардың ма яки Үдімді. үдіңдік әні өсіген әлі. Үсін әлі. Бүтін әлі өлімдік нәйрі. Мына шул спорт арқағанда нендей елдерде болды, қайда еріндің? Мен ненде елдерде болғаныма тек спортқа рахмет. Ярыштарға айны. Спорт болмаға мен шет елдерде болмадым да бәлкім. Сенің ғұмырыңда ең ауыр поединок қайсан болды? Алдалыр дейін. Алдалыр дейін. Алдам. Бұлай шул чемпионат Европала еңіл болдым. Әлі, нық еңіл деп айты болмайды, ләкин ауыр поединок алдалыр дейін. Сен еңеусі һәм призер халықара турнирлардың джиу-джитсу бойынша һәм грэпплинг. Джиу-джитсу мен грэпплингдің айырмаһы немәле? Джиу-джитсу в основном кимонола көрәшәһең, ләкин джиу-джитсу кимоноға да көрәші була. Немәле мен айырыла, грэпплинг более жесткийрак деп әйтергә була, наверное. Грэпплингта ограничениялар әҙерәк. Болевой приемдарда һәм шуға мен уйлайм, джиу-джитсу более академический такой, а грэпплинг такой андеграунд. Һиңә немәһе нығыраҡ? Грэпплинг. Грэпплинг. Ни өсөн? Пожестче тоже, пожестче. Һинең залың Тархан, һинең Мыңарсыла. Тархан Martial Arts School. Школа боевых искусств Тархан. Ни өсөн Тархан? Ну, сөнки коротко, лаконично, колоритно. Лига джимдан ни өсөн киттең? Сөнки үтер керек, артаган. Все нормально, без конфликтов? Да, все, я абсолютно благодарен. Лиги Джим, привет, Лиги Джим, Загир Тулебаев, Эйнур, Рустам. Только уважение. Бұл залда асқанда нендей қиындықтар менен ұшыраштың? Қиынлықтар, улайны қиынлықтар болманы. Ну, не сказать, что какие-то прям сложности. Сложность была в том, что столько лет шли к этому залу, вот, наверное. И вот ошиб, то есть, не думаешь, ну, прям то, что я хотел залдардан. Ну, до этого мы всегда арендовали с кем-то, потом у кого-то время арендовали. Не было такого, что мы могли прийти в зал, свой логотип повесить, тренироваться свободно. Вот так. Такого у нас не было. Поэтому почти 10 лет нам, и вот сейчас особенно приятно, потому что мы обрели свой уголок. Логотип-то кем эшләне? Тамгин лого. Әлі залға неше кеше йөрөйһең? Күпме? Әлеге олулардан 40 кеше ядылган, бәләкәйләрдән 20 кеше. Бәләкәйләр турында әйтеп кеткәндә, улар рәхәтрәк эшләү, кыйнракмы? Каждого своя специфика. То есть 40 кеше тиң олулардан это пик того, что можно зал. Ну вот мы только открылись. То есть месяц. Я думаю, ты далеко не можешь кубрек кешеләрдә тренировать, да? Можно, да, больше. У нас было время, когда я радовался, что у нас приходит 30 человек, а не 40 одновременно. Потому что когда нас было 40, ну это не в этом зале, вот как раз на Ибрагимова, потому что когда нас было 40, ну я не была головоломкой, как бороться, как работать. То, что тесновато. Да. Алдағы вақытта нендей пландар? Будешь расширяться, залдарды көбейтергәме, или сен будешь на качество работать, меньше залов, но при этом? Посмотрим. Есть предложение отсюда, я думаю, если не будем отказываться. Предложение от инвесторов или от... Нет, имеется в виду от ребят с районов или с других городов. По районам хочешь? Да, то есть мы и так до этого часто ездили по районам. В принципе, мы с этого и начали. Мы начали с того, что мы в Уфе базировались и начали ездить по районам, развивать спорт в районах. Сейчас, пока мы были в лиге, мы здесь сосредотачивались, но районы были на связи, они приезжали к нам в лигу, мы нет выезжали. И сейчас вот есть разговоры, ведутся, возможно, будем открывать Тархан в районах, в других городах, посмотрим, как все сложится из планов. Готовить ребят на соревнования, не только по джиу-джитсу сейчас, планируем выступать и по ММА, и по панкратиону, по ударным видам. Готовиться самому, быть в форме, планы такие. А нендей райондарда интеграция? Учалам? Мы были, посмотрим, пока не буду говорить. Там предложение было, да? Я думаю, вы услышите сами. А так, вот, мы 3 года плотно занимались районами, за 3 года мы провели 5 чемпионатов, преимущественно в Заурале, были также на Северо-Востоке.
И вот сейчас, до сегодняшнего дня, ребята, к которым мы ездили, продолжают тренировки, продолжают работу. Поэтому, я думаю, филиалы, возможно, откроются. Бүтін нема алдайын деп. Иә. Демек, бұл залды асқанда ректор Баксу ярдам етті, башқалай дәулеттен бір айында ярдам келді ме? Государственная помощь. Әлі ведь программа бар, тренерская помощь. Да, да. Ну, мы не участвовали в программах таких. Мы пока своими силами, поэтому могу сказать, что нет пока. Но мы и не обращались за помощью. Вот мы обратились в Баксу, нам помогли. Сен вообще UFC қараймын ба? Қараймын. Я думаю, может, надо спросить у моей супруги. Қараймын. Сенің яратқан боец? Яраткан? UFC, да. Нынешний, который? Который вообще интересно смотреть, да. Холлоуэй. Макс Холлоуэй. Он қайдан? 66 дерется. Гавайец. Бывший чемпион. С Волконовски дрался. А сенің весовой категория ненде? Мен 61-57. Сенің пікірің бойынша не үшін әлігі вақытта башқұрттар UFC-ла хаман жоқ? Çünkü мен хаманда джиу-джитсу. Қайсан переквалифицируешься? Вот сақыралар, қарарбыз. Все, алдайынды, да? А так, если честно, у нас же это, как сказать, допустим, почему так много дагестанцев в UFC? Потому что у них конкуренция, у них культ спорта, у них за счет конкуренции уровень большой. А у нас, у молодых людей не спорт на уме. Я думаю, это в первую очередь связано с воспитанием, наверное. У нас детей как-то берегут, вот, как бы что-нибудь не сломал, там лучше пусть пойдет на танцы, там хоть по лицу не бьют, там типа вот такое. Ну хоть біздің Башқұртстанда оқатылым залдар әдірек бетін Дагестанға қарағанда, но барур енің хамақ бойцтар келіп сыға. Ну, біз, получается, качеством берем, нежели количеством. Ну вот даже поговорка же бар, типа выиграть чемпионат Европы по борьбе вроде легче, чем чемпионат Дагестана. Ну да, есть такое, то что типа, если ты Дагестан выиграл, ты выиграл все. Да, чемпионат Европы. Да. Ну и еще один момент. В регионах забыли об этом. Вот, если честно, вот посмотреть ситуацию в Дагестане, почему, я думаю, они такие результаты у них, я думаю, это связано с тем, что борьба это для них единственный способ выбиться в люди, прокормить, прославиться, прославить свой род. И у них есть примеры живые, допустим, вот там они видят, вот, допустим, Магомед выиграл Россию, ему сразу тачку, ему сразу стипендию. И здесь уже младшие видят и тоже посвящают себя этому, знают, потому что у нас-то как, поддерживается, допустим, вот мы, спортсмены, всегда за свой счет ездим. А я знаю, что танцоры, например, ездят, не за свой счет. Я не в обиду танцорам, но... Да. Да, то есть, если бы это развивалось, если вот у нас есть чемпионы, но они чемпионы не здесь, почему? Допустим, в Северо-Кавказском регионе, если какой-то чемпион поднялся, его сразу к себе, чтобы он знания передавал. Это тот же еще пиар региону, получается. Да, сильные спортсмены есть. Да. То есть нету вот этих, если бы у нас в деревне Буранбай увидел, что можно бороться и привести за счет борьбы гелик в деревню, я думаю, они бы все поголовно шли бы. Первый момент. Второй момент кадровый. Вот тренеров не хватает? Да, мы ездили по районам. Очень мало деревень, районов, где есть, допустим, хороший специалист, именно специалист, который мог бы вести, выращивать детей. А в целом картина такая, что у нас ребята очень одаренные. То есть, если их развивать, я думаю, они дадут жару на чемпионатах России, Европы и мира. Демек, біздің күресшілер UFC-ла келіп сыққан соң не машлар керек? Я думаю, дәулетмен біргешлерге? Я думаю, да, без государства здесь никак. То есть... А то, что вот в республике, наверное, как считаешь, не хватает своей лиги? Типа как у Хабиба своя лига? Я думаю, мы придем к этому. Придем? Да, я думаю, придем все же по мере развития. Когда мы начинали, вот когда я начинал на чемпионатах, когда вот стоишь на пьедестале, и надо ройдар хим, что-то, біздің халықтың, бізге оқшаған оқшаманы кім, мен башқұрттар күреше біледі, что ли, айда тұрғандарына. И мен қатырдайым, бүтін чемпионат республики, бір-екі башқұрт күреше тұрғаны.
республика. Грэплинг буюнча, джиу-джитсу буюнча башлағанда. Бүгін бір районнан ғана 70 бала келе, первенствоға, елден 30 бала келе. То есть спорт растет, я думаю, лига это вопрос времени, плюс у нас же издревле, издавна проводятся бои в Колизею, там, здесь, то есть профессиональные бои проходят же. Я думаю, просто это со временем как-то обретет свою форму. Но лига нам необходима, да, потому что чтобы нам выращивать своих бойцов, нам нужна своя лига. Просто, да, менің фекерім бойынша бойцы занимаются, и им охота выступать не один раз в год, где-то там. Да, ну и плюс, если они едут в другие лиги, то есть, получается, они же едут чаще всего подобранными под кого-то. А если у нас будет своя лига, можно будет вести своих бойцов, подбор им осуществлять, хотя бы на ранних этапах карьеры. Ну и вот по вопросу, почему UFC, я думаю, это вопрос менеджмента. Сколько у нас есть менеджеров? Достойных, которые могут бойца привести в UFC. Да. Вообще, ну и бойцов нету, с другой стороны, так много. Ну, перспективно уезжают, наверное, да, скорее всего. Ну, не знаю, посмотрим. UFC, как думаешь, это пик? Или, на сегодняшний день это да, то есть в плане медийном, в плане заработка, в плане конкуренции это пик сегодня. Я думаю, возможно, кто-то сменит UFC, но на сегодняшний день... Беллатор? Беллатор, ну это не UFC, сильная лига, номер 2, но не первый номер, мое мнение. А вот сенің фикірің бойынша топ-3 бойца лиги Башкортостанда? Башкортостанда? Да. По всем видам спорта или ММА? Давай ММА. ММА из действующих, верно? Ну, можешь и не из действующих. Ну, давай, Венер number one. Затем Ильфат, Руслан. Ильфат Амиров? Да. Руслан Яманбаев. Қараның ба, Венер ағайдың соңғы байын? Қараным. Как тебе впечатление? Как думаешь, Ньюсин так получилось? Ну, всегда тяжело смотреть, как проигрывает тот, на ком-то рос, на ком этот. Я думаю, возраст, наверное, берет свое. Но второй раунд был хороший, согласен. Ну, Венер всегда показывает, он уже настолько опытный, настолько хороший боец, что он, всегда показывает зрелище. И никогда не показывает выступление ниже какого-то уровня, потому что это мастер высокого уровня. Да, и то, что он показывает в таком возрасте, это тоже феноменально. Но возрасту, я думаю, никто не подвластен. У него, и, кстати, Венера ағайдың бай бойы была. Тоже будешь? Домков... На связи, да, с ним? Ну, как в Инстаграме нет, иногда видимся, то есть, да, знакомы. Да, с Домковским бой будем болеть, будем смотреть. По вопросу менеджмента, я думаю, тот же Руслан Яманбаев был бы в UFC, если бы, с самого начала у него был бы грамотный менеджмент. То есть, я думаю, легко был бы уже давно, в UFC минимум Беллатор. А что еще етмеветке, чтобы UFC'ға оказаться башқұрттарға, тот же Башқұртстандан бойцам? Конкуренция, наверное, не знаю. Конкуренция? А по тренерам даже опытным? Ну да, все это вкупе. Я думаю, все вместе. Это, во-первых, спорт молодой у нас. Соответственно, тренера молодые. Конкуренция не та, что в Северо-Кавказском федеральном округе. Все у нас на стадии зарождения. Надеюсь, лет 5-10 ситуации будут получше. Вот тренерлар тұрғанда айтып кеткенде, сенің тренерлар кім? Мой первый тренер Кусарин Рамиль Архимянович. Это тренер. Мектептен еще, да, мой тренер по легкой атлетике. Большой привет, уважуха, Рамиль Архимянович. Также Раян Ахтямович, мой тренер по курешу, тоже привет и уважение. Они до сих пор работают, тренируют. А в данный момент мой тренер Шамсуддинов Магомед, он находится в Москве, черный пояс от Фроты Нагиева. Это когда он таныштырып? Познакомились в социальных сетях. Я вот именно видел его на соревнованиях, на этих в начале социальных сетей наблюдал, потом сам начал часто с ним пересекаться на чемпионатах России, Европы. И впоследствии подружились, затем стал... Уфига келгені вроде? Уфига и Келепери. Именно твой зал или лига?
Приезжал и на бульвар Ибрагимова, и в лигу приезжал. Нужны турниры, опять-таки, нам свои, я вот говорил, чтобы обкатывать своих бойцов, чтобы наши бойцы были на Шердоге, на Fight Matrix, потому что большие лиги в первую очередь смотрят на Шердог. Чтобы в дальнейшем лигаларға неттерге, да? Да. То есть, ну, если у тебя нету профессиональных боев, если ты нет, ну, ты, соответственно, у тебя даже должен быть какой-нибудь очень сильный любительский какой-то титул, чтобы ты был интереснее лигам. А так, ну, Шердог необходим, я думаю, сейчас, чтобы драться в профи. А не знаешь менеджеров республикала, которые могут так делать? Ну, помогать бойцам молодым дальше продвигаться? Не сказать. Вообще нету, да? Не сказать. Вот, кстати, Руслан Янбердин говорил то, что вот он тоже про это говорил, то, что если бы приехал Венер Агай, и он бы типа пиарил, он известный человек по всему миру, возможно, бы у нас уже Ну, во-первых, Венер же не менеджер. Во-первых, как лицо лиги, допустим. Не, во-первых, он, давай будем он спортсмен. Да, спортсмен. Он тренер, он еще отец и так далее. То есть я вот сам спортсмен, и я знаю, сколько времени уходит на то, чтобы тренироваться самому, сколько тренировать, еще уделять время семье. Давайте не будем требовать с Венера больше того, что он и так. Я думаю, если он завершит, вот, я думаю, тогда вот, может, нужно с него требовать, чтобы он популяризировал, чтобы этот. А пока... Венер Агайдан трудно требовать что-то. Ну, просить его, так скажем. А пока он все делает своими боями. Один его выход в октагон может вдохновить тысячу мальчишек. Поэтому он, наверное, не уходит. Поэтому, да. Вот, кстати, Геник, кем вдохновлял? В самом начале? В самом начале. Венер был один из тех, кто... Венер, Ильфат Амиров, Руслан Иманбаев. Вот эти ребята. Вот тогда Карашман занимался. Балякайсалта? Балякайсалта Карашман. Как-то помогает вот это Караш Башкирт? Ну, честно, мешало как будто в начале. Ну, как тебе сказать, это разная борьба. Чуть-чуть по-другому. Ну, конечно, есть помощь. Конечно, это физически, да. Просто мешало, потому что нужно перестраиваться. Это, ну, разная борьба. Динар, Хеннинг, Олега Вахатта, тренировочный процесс. Из чего состоит? Какой режим Хеннинг? Режим питания, если бренди, добавки, протеин, там, витамины принимаешь? Режим у меня такой себе пока. После того, как я взял Европу, я чуть подрасслабился. А Хасан взял полгода? В 18-м же, да, году я взял? Давно? В 18-м году взял Европу. То есть, ну, надо понимать, когда я в режиме, ну, когда я в лагере, когда не в лагере, естественно, когда я готовлюсь, я все вредное стараюсь отсекать. Стараюсь. А вредное это что? Сахар, в первую очередь, потом углеводы, углеводы, газировки. Не ашамай. Икмек ашамай. Ну, сейчас вот у меня диета такая специфическая. Я, в принципе, мало ем углеводов. Пришел к этому. Мало ем сладкое, но иногда бывает, срываюсь. А так, ну, не сказать, что я сейчас прям щепетильный к режиму, к этому. В целом, конечно, соблюдаю какую-то общую но другое дело, когда ты в лагере, когда ты готовишься там, ты, то есть, настроился. А сколько в лагере до боя? Ну, прибываешь? До боев у меня не сказать, что были. Ну, подожди, перед боем лагерь говорили. Перед соревнованиями, да. Ну, смотря какой ну, минимум за 8 недель стараюсь начинать подготовку. Уже основательно. А так, ну, на Европу я готовился, за полгода начинал. Вес гоняешь? Да, приходится. Куб инкуба гонял? Десятку. Где-то 9 килограмм гонял. Я сам, и это выступал в 61, да? Это я в 57 залазил. А, серьезно? Да. И что, как весогонка? Не люблю. Как относишься к весогонке? Плохо. Да. Нужно убрать, да, как думаешь? Считаю, что нужно убрать. Уже сколько людей умерли. Когда в последний раз употреблял спиртные напитки? По тебе можно сказать, как будто вообще не пьешь уже давно. Когда последний раз? Обычно просто... Давно не употреблял. Сколько? Не знаю, не считал. Ну, ихлемейн даже, да? Даже ихлемейн, да. А этот тамаке тоже? Тоже. Кальян? Кальян? Годик, наверное, полгода может. Вейп? Вейп нет. На свайт? Есть шарта? На свайт тоже нет. Как относишься? Вот, кстати, тем, кто считает, что
те, кто не курит и типа кидают на свай, чтобы не выдыхаться, на свай сажают мышечный функционал. Многие же думают, типа, не буду курить, потому что выдыхаться не буду. Поэтому же у многих спортсменов мотивация кидать на свай. Ну вот, вам вопрос такой, на засыпочку. Не вопрос, а такой инсайдик. А вообще, как ты относишься к людям, которые употребляют алкоголь? И мне все равно? Мне все равно, Всё то есть каждый сам вершит свои А нет счастья. ли вот этого желания немножко людям нравоучения почитать? Нет, нету, я кто? Я чё? Я всего лишь спортсмен. Янка имеем, когда видишь. Янка я, когда я вижу, что это в какой-то в дикой форме. Когда, в дикой форме. Да, то есть у всего же есть культура, можно это делать культурно. А если я вижу свинство, естественно, мне это не нравится. Хин кадыл кишиме? Можешь сказать? Каляш. Муртаза. Жена говорит, да, Муртаза, нет. Поверим Муртазе. Поверим Муртазе. Муртазага надо верить в нашей республике. Когда в последний раз на улице дрался? Вообще было такое? Чуть не получил в последний раз, недавно. Серьезно? Тогда. Пойсан? Ну, во-первых, я не дерусь на улице, стараюсь всячески это избежать, да. Вот спортсмены это самые неконфликтные люди на улице. Потому что, один раз, это было давно, были последствия такие, что, неохота к этому возвращаться. И последний раз это было год, полтора, может, 2 назад. В дороге был и чувак выбежал с женой вместе своей. Вначале жена нападала, он нападал. Серьезно? Да, я только хочу сказать, типа, уйди, чувак, давай не будем, он на меня тук-тук-тук-тук-тук. Я только в блок приму, хочу им что-то сказать, его жена своими пакетами тык-тык-тык-тык-тык. Это в смысле в Уфе? В Уфе, да. Потом, когда он мне разозлил, когда в стойку встал, он уже убежал, сел, я не успел ему сказать. А так, я стараюсь избегать уличных этих, потому что, во-первых, ты можешь повредить себе что-то, кому-то что-то. Во-вторых, уличный бой, это не бой в ринге, там может быть нож, может быть ствол, может быть все что угодно. И все это может закончиться, решеткой. Да, когда ты... Много случаев. Да, когда ты сын, отец, когда ты муж, мне кажется, нужно думать об этом. Какая-то поговорка была вроде у Самараха, и у кого, типа, лучший бой — это тот бой, который не случился. Сунь-Цзы. Да, Лучший бой, который не состоялся. Да. А вообще, как ты относишься к самурайской культуре? Мне нравится бусидо. Да. Нравится. Нравится мне все это. Ага. Больше такой восточный, интересный, да? У японцев же это издревле идет. Культура боя, культура... Давай, надо, во-первых, сказать, что джиу-джитсу применяли самураи, джиу-джитсу. То есть, когда была война, шел бой, ломались мечи, копья, 2 бойца вступали в рукопашный бой. И там уже стояла миссия взять за доспех, бросить и устранить переломом или удушьем каким-нибудь. То есть изначально джиу-джитсу появилось в 15 веке и орудовалось самураями. И, естественно, к самураям так или иначе я бы пришел, так как занимаюсь джиу-джитсу. И поэтому, да, мне это интересно. Интересно почитать бусидо, интересно почитать разные хоку всяких самураев. Ты получается, хотел бы в Японию поехать. Это Япония одна из тех стран, в которые ты в первую очередь хочешь побыть? Думаю, что да. Да. Вот японцы действительно такие развитые ведь в плане того, что у них культура и есть стык прошлого с настоящим и будущим, и это все гармонично ведь, с нашей стороны, как люди, которые не были в Японии. Вот есть вещи, которые бы Хин именно в Башкортостанда хотел бы изменить, или именно Хин боларак, башкорт боларак, чтобы башкорттарда өзгертирди? Не знаю, мне кажется. Вообще не задумывался насчет этого? Хотелось бы, чтобы люди добрее стали. Добрее. Но опять-таки с себя нужно начинать. Хин добрый человек. Не подрался на улице. Возможно, да, но я бы не сказал, что прям добрый. Судя по ответу моей супруги еще. Добрый, подтверждает супруга, это хорошо. Всех живешь. Учалла Ингаратхан Уранак Нинди. Вообще любимые районы Башкортостанда. Учалы, наверное, скорее всего. Да? Учалы. Ирандык тауының башы. Ингаратхан Уранак.
А вот Башкортостанда кого ты больше всего из вот людей уважаешь? Маму. М? Маму. Маму, да. Мен видел, немен вроде общаешься хорошо. Азамат Юлдашбаев, что ли? А Это как с ним знаком? Мы просто Азамат Агайдан хочу интервью взять. Как Ага. думаешь, он согласится? Я работал водителем у Азамата Агая Да? и кайфовал. Да. То, что Мне вот работал с ним. не первый человек, ну, до этого говорили то, что Азамат Ага очень такой, ну, образованный, умный человек, и поэтому я хотел бы у него интервью взять. Да, я когда пришел к ним, ну, как раз я вот этот... Он Были ради- проблемы с залом у меня, были проблемы с арендой. У нас пришлось переехать резко из одного зала в другой. Я пришел к Азамату, я говорю, все, сдаюсь, бери на работу меня. У меня как раз к тому моменту не было ни одной записи в трудовой книжке. И он мне, ну, первый что сказал, пошел вон отсюда. Твое место в зале. Да. Это- Серьезно? Ну да, то есть я считаю, что это очень сильно. Нифига себе. Ну, и потом только я ему говорю, ладно, говорит, возьму. Ну, говорит, на 3 месяца. То есть за 3 месяца ты должен, говорит, поставить свои дела в норму и уйти отсюда. А Олег Вахаттахин, кроме зала, кроме тренерства, чем занимаешься? Сам тренируюсь. Сам тренируюсь. Ну, то есть зал приносит доход. Да. Да. А по травмам хотел спросить, Хеннинг, что-то с носом, он сломан? И травмы носа есть. Это была операция, то есть это Это история с детства еще. Да. То есть не со спортом связано. Ну, именно этот шрам не история. А вообще травмаларың көп мü? Вообще на турнирах бывало то, что ты травму получал? Бывало, но не так часто. Но бывало, да. Ну, кстати, многим спортсменам травмы мешают получить, ну, дальше продвигаться. Ну, да, это... Какие ощущения были Хеннигнейде титулды чемпион Европы Явлагас? Ну, как будто такой груз с плеч. Груз плеч. Да, потому что я целенаправленно к этому То, что шел. Исел шел к этому, да? Ну, там больше 3 Больше, лет. да? Ага. Алдағы уақытта какие планы? Вообще, ну, по соревновательным. Есть цели? Есть, да, я думаю, вы их увидите. Я Ну и пока не хочешь говорить, да? предпочитаю показать. Как у тебя дела с ударкой? Подтягиваем, вот, Динар, Самбат. Динар, как у тебя дела с ударкой? У него? Хеннинг? Он растет. Да. Вот, кстати, нәмәке қиынырақ, көрәшергә ме или һуғышырға ма қолда? Ну, кайнарак, естественно, Хушара, потому что, ну, Кураширга мне ближе. А так, ну, мне нравится полный бой, это интересно. Это чем занимаешься? Бокс? Всем, то есть ставим и руки, и ноги, и совмещаем это. У многих, короче, бойцов есть тактика на бой. Ага. У тебя есть тактика на бой? Или, ну, перед каждым соперником своя тактика, допустим. Строишь это так? Во-первых, надо делить на любителей, на профессионалов. Здесь игра меняется, ну, разная. В любителях ты же, ну, не всегда знаешь, что будет твой соперник. И, да, то есть ты можешь только увидеть их в день соревнований, пока вот они борются. Ну, естественно, ты выходишь с каким-то планом на каждого. Естественно, есть какая-то игра ментальная, помимо еще вот этих вот физического противостояния. Есть тактика, да, не без этого. Но если мы говорим о профессионалах, здесь, я думаю, гораздо легче, проще с этим. То есть вот тебе объявляют за несколько недель бойца, ты можешь его изучать, можешь под него вести какую-то подготовку. А вообще охота, вот, UFC, допустим, в лиге пойти прям? Ну, я до сих пор дрался только по любителям. По любителям. Ну, есть желание попробовать себя в профи. Ага. А вот насчет боев, так ли важно, чтобы был хороший тренер на угол-да? Это влияет на бой? Думаю, Или нет. боец чисто может на морально-волевых или на опыте вытащить? Ну, взять Шлеменко, вот, Александр Шлеменко, у него нету тренера. Нет тренера? Да, ну, то есть его секундируют ученики. Взять Петра Яна, ну, так ярко выраженного тренера нету. Я думаю, от человека зависит. А почему у Лана нет тренеров? Не ладят? Как думаешь? Я думаю, те или иные обстоятельства просто. Ну, вот, или есть, допустим, такие бойцы, как, ну, кому необходимо, чтобы его увели. Я думаю, так или иначе наставник нужен всем, но есть люди, которые, ну, как Шлеменко, как Петр Ян, которые исключения.
Әлеге уақытта сенің залдан вот кого бы, кто тренируется в зале Тархан, кого бы отметил как перспективного бойца, кроме Муртазы? Отметить не хотелось бы выделять кого-то отдельно, кого-то это. Но есть ребята, да? Да, ребята есть. Хотелось бы в первую очередь отметить ребят Булата Хабибуллина, Динара Якшубаева, также Даяна, фамилия Даяна Гумерова и Айтугана Янбердина. Они все опытные атлеты, многие из них, все они опытные атлеты. И сейчас начинают свою преподавательскую деятельность. Вот отметил бы их, потому что они как атлеты. Айтуган тренирует, да, вроде. Да, вот еще да. Айтуган Янбердин, потом Булат Хабибуллин, Динар Якшубаев и Даян Гумеров. Ну, кстати, мен что заметил, когда залға енгенде, вообще, ну, мен же общаюсь с достарым, даже Айтуган, Таймас менен, Разиф менен. И вот общаюсь и не вижу вот этой спортивной особо такой агрессии. Ну, вот некоторые заларға приходишь, даже общаешься с бойцами зала, какой-то вот это вот, типа, мы такие, типа, а у вас какой-то дружный коллектив, ну, просто... Ну, у нас вначале же была дружба. Мы же Дружба, были сразу друзья, которые тренировались вместе, мы так начинали. Вот Разиф, Таймас, мы, вот, можно сказать, жили студенческие годы вместе, тренировались вместе, и вот так зародилась команда. И, видимо, ну, нам удалось сохранить эту атмосферу, обстановку. А вот если вот взять мировых звезд, не обязательно спорта, даже, возможно, кино кого-то, вот, кто меня очень сильно вот, вдохновляет или с кого бы ты взял пример? На старте меня сильно вдохновил Джон Джонс. Джон Джонс? Да, то есть я вот, это как вот я посмотрел его бои, и такой вау. Динар, как ты относишься к хардкору? Не смотришь вообще? Так, не особо. Смотрю. Нарезки, да, в ютубе? Да? Ну, как спорт он, мне кажется, имеет место быть, но это очень жестко. Ломаются лица, ломаются кулаки. Пацаны молодые, друг друга выбивают. Ну, мне тяжело смотреть это, если честно. Хотел ввести рубрику «Вопрос от Таймаса», Ага. но... Давай, задавай. Короче, Таймас из-за того, что на отдыхе поленился придумать вопрос, короче. Тогда от тебя вопрос Таймасу, на который Таймас должен ответить. Таймас, не үсүн ирдарга имсек. Кстати, Нильдар Тегайнин вспомнил этот вопрос, хотел сказать. Вот реально вот настоящий мужчина. Не именно вот типа Нет, сиська, это... а сосок. Вот зачем мужчине Таймас? Давай еще раз, только я пару минут. Да. Таймас, зачем мужчинам сосок? Не үсүн ирлерге имсек. Таймас знает ответ по-любому. Вот, кстати, вот настоящий мужчина, определи его, как для тебя, Камал. Ну, я здесь думаю, все субъективно. Субъективно? Да. Ну, чисто генин взглядом боится. Ну, тут кто не боится ответственности. Не боится ответственности, да. А еще? Еще. Я думаю, да. В первую очередь ответственность. Ответственность определяет мужчину. Мен құралдар өтті. Все. Рахмат Динар ағай уже. Неге залға шақырған үшін. Шақырған өдім келді менде біріншіден. Менің көңіл шатлана ошондай залларды, ошондай егеттерді көргенде, когда біздің башқұрт егеттері занимается, алдағы уақытта сенге оңыштар тілеймін, чтобы дальше алға Башқұртстан, башқұрт спорттың дандарға. Рахмат. Рахмат өзіңе, проектыңызға оңыштар. Мындай проекттар болуына мен де шатмын, чөнки это тоже, ну, играет свою лепту в развитии спорта. Поэтому успехов вашему каналу. Всем привет, всем слушателям, всем удачи и приходите в зал. Достар, Өфілі Цурюпа 6 адресі бойынша Тархан залына келегет. Бердімдік көз. Okay, let's go. Разблокируй. Останови запись. Давай чуть-чуть его. Да, я думал вообще пройти тренировку снять изначально.